Евангелие от Матфея, и мы прочтем 16 главу, мы прочтем с 13 стиха. «Придя же в стране Кесаре Филипповы, Иисус спрашивал учеников своих: за кого люди почитают меня, Сына Человеческого? Ученики сказали: одни люди почитают тебя за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию или за одного из пророков. Он говорит им: а вы за кого почитаете меня? Симон же Петр, отвечая, сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. Тогда Иисус сказал ему: блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе, ты Петр, и на сей камень я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что ты свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что развяжешь на земле, то будет развязано на небесах. И тогда Иисус запретил ученикам своим, чтобы они никому не сказывали, что Он есть Иисус Христос. Аминь. Аллилуйя. Это местописание мы знаем, и мы видим, что это происходит. Господь с учениками спрашивает: а как вы думаете, за кого люди меня почитают? Годами они читали об Иисусе в храмах. Годами они учили своих детей и детей своих детей. Когда Он пришел, Он спрашивает: за кого люди почитают меня? Как они думают, кто я? Ученики начали говорить, что мы слышали, что некая группа людей в стране почитают тебя за Иоанна Крестителя. А другая группа людей почитает тебя за Илию. А некоторые почитают тебя за Иеремию. И так далее. То есть они читали о нем, о Мессии. Все пророчества, которые указывали, они изучали их. Они примерно представляли себя, каким будет Мессия и что он будет делать. Но когда он пришел и делал то, что необходимо, он задает вопрос. И о нем разное мнение в народе. И потом он спрашивал у своих учеников: а вы уже 2,5 года со мной, за кого вы меня почитаете? И они все молчали. Потому что, скажу вам, они также считали, как те в городе считали, что, наверное, он Иеремия, и, наверное, он того, и, наверное, он Илия. А вы, они молчали, не знали. Хотя они были уже долгое время с Иисусом, и они видели славы Божией, и они слышали славу Божию, но когда он спрашивал, они молчат, они ничего не могут сказать. И Отец вмешался, и было пророческое откровение. И в этом пророческое помазание Петр сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. Иисус повернулся к Петру, он сказал: а, Петр, ты не мог это знать. Ты не мог это знать. Но Отец мой, сущий на небеса, открыл это тебе. Это было вмешательство Бога, сверхъестественное, это было пророческое откровение. И Он высказал это. И тогда Иисус говорит: ты Петр. Ты Петр. На сей Петре, Петр в оригинале, как писалось или переводилось Библия, именно в греческом языке, Петр — это камень.
Ты, Петр, то есть ты камень, и на сей камень, на тебя, я построю церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Вот. Тут и бывают разные объяснения. Одни говорят, на сей камень, то есть на Петре. Они говорят, ну Петр же человек, как он будет каменем. Поэтому другие говорят, на сей камень, то есть на это откровение. Именно это откровение становится как бы фундамент для того, чтобы Бог, Господь Иисус, создал свою церковь. Так или иначе, истолкования разные. Но одно знаем, что Иисус продолжает мысли, говоря, и дам тебе ключи Царства Небесное. Это следующий стих говорит о том, что он хотел сказать в предыдущем стихе. Камень, на этот камень я построю. И потом он говорит, и дам тебе ключи Царства Божьего. Что свяжет, все развяжет. А потом дальше он говорит, там написано, а потом Иисус запретил своим ученикам, чтобы не провозглашали, что Он Христос. То есть Господь хотел оставаться в таком состоянии, чтобы они продолжали думать и рассуждать, кто же Он. Он не хотел, чтобы разглашали себе там. Но есть тут два момента. Петр получил пророческое откровение, и когда он сказал это пророческое откровение, Иисус возреагировал. У меня такое рассуждение. Если, например, когда Иисус спросил, и они все молчали, потому что ничего они не знали, или могли предположить, а мы думаем, как ты думаешь, что ты, наверное, Еремия. А другой сказал, а вообще я не знаю. Ты добрый, хороший человек. То есть мнение могло быть разное. Иисус сказал, ну хорошо, ладно, пойдемте. Иисус сам не сказал бы об этом. Скорее всего. Он задал этот вопрос, и Бог, Отец, возреагировал и использовал одного из них, Симон, чтобы тот провозгласил истину о Христе. Вы со мной? Как только он это сказал, почему-то Бог, Отец, не высвободил это пророческое изречение через Иоанна. Позже мы увидим, что Иоанн не только апостол, он и пророк. Но мы видим, что он не высвободил через Иоанна. Он не высвободил это через Матфея. Он не высказал это через Яков, но только через Петра. И как только Отец побудил Петра и дал Петру это, и Петр провозгласил это, Иисус возреагировал. Он сказал, Симон, ты Петр. И на сей камень, ты камень, и на сей камень я создам церковь мою. И потом говорит, ты Петр, тебе я дам ключи Царства Небесное. Итак, стало быть, что пророческое изречение, которое Отец дал Петру, и Петр провозгласил, выявили, кто такой Петр. Или выявили призвание Петра. Вы заметите, если Петр не сказал это, Иисус эти высказывания не провозгласили бы. А может быть, провозгласили позже. Когда Отец дал Петру, и Петр провозгласил эти пророческие слова, Иисус возреагировал и высказал или высвободил определенную цель Бога или определенное намерение Бога, связано с человеком, который провозгласил или через который пришло это откровение. То есть, не осознавая, кем он является, Петр, и к чему он призван, они в то время не до конца понимали все, к чему они призваны вообще, что Иисус собирается с ними делать, и куда он их ведет. Не осознавая точно, к чему все это, он получил, и не осознавая, что он от Бога Отца говорит, он провозглашает это, и Иисус прихватил это и возреагировал, и заговорили о Петре. То есть, именно это откровение, которое Петр провозгласил, дал, как бы спровоцировал Иисуса
заговорит о том, кто такой Петр и к чему он призван, и что вообще Бог собирается делать с ним. Итак, Слово Господне и пророчество. Однажды пророк провозгласил Исаия, что прежде чем Мессия придет до него некто. И Исаия не провозглашает, что его будет звать Иоанн, или как мы называем его, Иоанн Креститель. Но он говорит, что придет некто, кто подготовит путь Господень. А потом высвобождается имя, как его будет звать. Его будет звать голос, вопиющий в пустыне. Это его имя. Это его имя. Имя его пророк не говорит, что имя его будет Иоанн. Это позже придет. Но древний пророк говорит, это будет голос, вопиющий в пустыне. Это его имя. Почему не Иоанн? Почему не пророк? И почему не голос? Почему голос, вопиющий в пустыне? Мы с вами узнаем, что это Иоанн Креститель. Много чего он еще делает. Иисус утверждает, что он пророк. Но древний пророк Исаия не называет его Иоанн Креститель. Богу не трудно было открыть ему, что его будет звать Иоанн Креститель. Он говорит, его будет звать голос, вопиющий в пустыне. Поэтому, когда приходят к нему, он говорит, кто ты? Он говорит, я не пророк, я не того, я голос, вопиющий в пустыне. Стало быть, слушайте меня, пожалуйста, я к чему-то вас веду, что пророческое откровение или пророческое слово может выразить, кто кем является, кто к чему призван, и что Бог собирается делать с конкретной личностью. Одна фраза может много говорить. Апостол сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. Иисус реагировал, сказал, ты Петр, ты камень. На тебя, на этот камень создам церковь мою, врата еда. И я дам тебе ключи. Он начинает говорить много чего об этой личности. Из-за этой фразы пророческой. Голос, вопиющий в пустыне. Не Иоанн и не пророк, но голос, вопиющий в пустыне. Почему он там вопиет? Именно почему в пустыне? Вы помните, в Библии есть некто, кто вопиял тоже в пустыне. В древних временах в Библии. Это пророк Илья. Когда Изавель хотел убить его, он убежал куда? И что он там делал? Он вопиял. 40 дней он ходил и вопиял к Богу, говорит, пророки всех твоих убили, жертвы твои разрушили, только я один остался, забери душу мою. Понимаем, да? Так что пророческое высказывание может говорить или выразить, кем человек является, к чему он призван и что Бог собирается делать с ним. Кем он призван, кто он и что Бог собирается делать с ним. Но вы заметите, что не кто-то, какой-то другой пророк пришел пророчествовал на или над Петром, и потом Иисус, будучи рядом, комментировал это. Нет. Это Петр провозгласил пророческое слово, как бы знание об Иисусе. Он-то не о себе говорил. Говорил об Иисусе. Но Господь Иисус возреагировал и начал говорить о Петре. Когда мы говорим о Боге, если мы говорим о Боге правильно, то Бог начинает говорить о нас. Когда мы говорим о Боге истина, тогда Бог начинает говорить о нас. Когда мы начинаем пророчествовать о Боге, тогда Бог начинает пророчествовать о нас. Петр начал пророчествовать об Иисусе.
Аминь. Иисус начал пророчествовать о Петре. Однажды я чуть-чуть общался с Господом. Я говорю: Господь, ты понимаешь, как трудно порой, зная человека, пророчествовать ему. Дело не в том, что ты не можешь пророчествовать. Дело в том, что он это не воспримет. Иисус сказал: пророк не бывает без чести только в своем Отечестве. Не потому, что Иисус не мог пророчествовать. Он имел 100% полноту помазания пророчества и исцеления. Он мог видеть все и сказать. Но людям трудно это будет воспринимать, потому что слишком знакомы. Вот об этом идет речь. Не о трудности пророка, но о трудности восприятия. Поэтому Иисус не стал пророчествовать над Петром, чтобы сказать: Петр, иди сюда. Так, Отец меня открыл, что я тебя призвал. Но среди всех вас я тебе дам ключи то. Ты будешь то и то. И на тебе это было бы... То есть он мог бы это сделать, потому что он это знал. Но он ничего не делал в этом ключе. Пока Петр не начал пророчествовать об Иисусе, тогда Иисус начал пророчествовать о Петре. Пока Петр не раскрылся, Бог не начал говорить о нем. Итак, Петр раскрылся и начал пророчествовать об Иисусе, потому что Бог хотел выразить, Бог хотел высвободить и дать Петру понять, кто он. Что Бог собирается делать с ним и что он имеет внутри. Поэтому Бог выбрал его и высвободил это пророческое слово об Иисусе. Как только об Иисусе он пророчествовал, обратно Иисус начал пророчествовать ему, и было открыто, кто он, к чему он призван и что Бог собирается делать с ним. Итак, маленькое общение с Господом, я думал об этом. И тогда я понял, что Бог может давать некоторым людям пророческое видение, пророческие сны о себе. Но ты не будешь знать, что именно эти пророческие сны, пророческие видения раскрывают тебя. Но когда ты говоришь это людям, которым Бог дает мудрость к истолкованию, истолковывая, Бог начинает пророчествовать о тебе. Поэтому иногда бывает очень трудно друг с другом вам пророчествовать друг над другом. Но кто-то может иметь сон или видение, когда он сказал или говорит это видение, ты на основании этого, понимая, имея истолкование, начинаешь на основании этого пророчествовать ему. То есть есть вещи, которые становятся как бы толчком, как толчок к тому, чтобы пророческое помазание начал работать. Но это я сказал, конечно, мимоходом. Итак, давайте пойдемте дальше. Вы уловили этот момент, да? Сохраните в сердце, что когда мы пророчествуем именно о Боге, Бог начинает пророчествовать о нас. Когда мы говорим истину о Боге, Бог начинает говорить истину о нас. Иногда, когда мы обсуждаем пророческие вещи, даже не о себе, пророк может пророчествовать нам, кто мы и куда мы идем, и что Господь собирается с нами делать. Аминь. Там есть следующий стих, где Иисус сказал: никому не говорите все это. Почему? Ответ очень простой. Потому что время для этого еще не пришло. Они жили в Старом Завете. Но то, что сказал Петр, что ты, Иисус Христос, Сын Бога Живого, это было откровение будущего. Это было откровение будущего. Поэтому после воскресения, именно это откровение пришло в силе. Поэтому именно после воскресения Иисуса Христа начинается созидание церкви. Поэтому он сказал: мы с вами живем еще до креста. Это откровение будущего. Не поразглашайте. Почему? Потому что после Христа люди смогут быть как новые мехи, чтобы вмешать новое вино, новое откровение. После, то есть после, до Христа, до креста, до распятия, в Старом Завете, пока Иисус не пойдет на крест, мехи старые. Поэтому все новые откровения, говоря о элементах будущего, не будет воспринят как должно. Будет на это издеваться, будет не обращать внимания или даже поносить. Поэтому Иисус сказал: лучше вам
помолчать и не говорить об этом. Аминь. Вы заметите, что Иисус иногда некоторые вещи запрещал разглашать. Бог часто так делает. Чаще всего, потому что он видит, что люди, которые слышат об этом, они соблазнятся, потому что они не готовы. А иногда он говорит, не говорите сейчас, потому что время еще не пришло. Да? Для всего есть свое время. Для всякого откровения есть свое время. Поэтому Петр, он как бы пророчески получил информацию будущего, которую он провозгласит сейчас. Но эта информация придет в силе именно в будущее. Поэтому вы заметили, когда недавно у нас было одно служение с вами, я сказал, не говорите никому. Хорошо. Хорошо. Итак, кто такой пророк? Или что такое пророческое слово? Теперь вы начинаете понимать, что пророк или имя пророка в духе может быть связан с той пророческой вестью, которую он несет. Пророк, его духовный суд или его духовное имя чаще всего сопряжено или связано с тем пророческой вестью, которую он несет. Хорошо. Кто он такой? Смотрите, когда мы говорим о пророке, мы говорим равно о пророческой вести, которую он несет. Это его суд в духе. Это его служение. Это весть, которую Бог доверил ему. В Библии написано, что... это местописание. Я не готовил его, но придется, наверное. Есть одно местописание, ну, тут у вас много учителей. Я хотел спросить, где написано, что голова это пророк, а хвост это мудрец? И, наверное, книги Иеремии, да? Хорошо. Я не буду брать время для этого. Хорошо. Смотрите. Исайя 9:14. И осечет Господь у Израиля голову и хвост, пальму и трость в один день. Когда это Изавель хотел разрушить дело Божье в Израиле, у нее было намерение истребить или повернуть все пророки в свою сторону, а те, которые не хотят, истребить их. И когда Иоанн Креститель, будучи глазом вопивший в пустыне, решили его убить, как его убили? Отрубили голову. Итак, смерть пророков символически связана с тем, что отрубают голову. Тело отдельно, голову отдельно. Это пророческая смерть. Потому что голова несет тело. Не тело несет голову, а голова несет тело. Поэтому сны, видение, которое приходит через уши, слышание голос Бога, видение, глаза, и уста, которые изрекает, пророчествует. Все это сфокусировано где? В голове. Уши, которые слышат голос Бога, так говорит Дух Святой,
ясли как говорит Дух Божий, глаза, которые видят видение сны, и уста, которые изрекает пророческое слово. Это все сфокусировано на уровне головы. Поэтому, если отсекают голову, то тело остается без направления, без видения. Тело не будет видеть, куда идти. Тело не будет слышать Бога. И тело не будет провозглашать Слово Божие. Поэтому пророк или пророческое слово – это как голова. Именно голова дает направление телу. Именно голова назидает тело. Когда мы хотим войти в самолет или в поезд, чтобы куда-то поехать, и мы приходим в аэропорт, кроме того, что у нас есть билет, что у нас спрашивают? Паспорт. В паспорт какой фотограф там находится? Голова. То есть паспорт не обязательно, чтобы были фотографии целого человека. Паспорт – самые ценные документы, которые сегодня используются в основном. Там необходимо всего лишь что? Голова. Потому что куда голова проходит, туда все тело пройдет. Если посмотрели, сказали, эту голову, это вы, проходите. Туда территория голову будет, но туда ты все, весь проходишь. То есть все проблемы связаны прежде всего с головой, а не с телом. В духе точно так же. То есть смысл тела связан с головой. Поэтому Иисус Христос есть глава церкви. Без головы церковь не церкви. И поэтому глаза, уши и рот. Эти три кита. Эти три момента, которые связаны с головой. Поэтому становится, слушай меня, пожалуйста, давайте я поведу чуть-чуть глубже. Кто знает, может, Господь в будущем доверит вам это служение. Вы будете знать эти вещи, не страдая. Я дам вам это бесплатно. Поэтому уши, рот и глаза сосредоточены где? Мы также знаем, что истинная голова или глава – это Христос. Глаза находятся внутри головы. Уши тоже и рот. Это значит, что пророк или пророческое слово – это то, что живет во Христе. Пророк или пророческое слово – это то, что находится на первом месте, именно во Христе, в голове. Да, бывают головы, которые не говорит, немой, и глухой, и слепой. Бывает такой. Но если голова не видит, не слышит и не говорит, то этот человек, его тело будет находиться в ненормальном состоянии. Потому что когда будет грязь на него, он не будет замечать, что на него грязь. Когда поведут его не туда, куда надо, он не будет знать, куда его ведут. Поэтому пророк – это уши, глаза и рот. Уши, глаза и рот – все это вместе взяты, и есть служение пророка или пророческое служение. Тело имеет направление. Телу разрешают куда-то пройти, если проверили что. Потому что куда разрешают головой пройти, туда и все тело из-за головы пройдет. Там не бывает, что посмотри, это ты. Как только ты начал проходить, скажи, нет, ты хромаешь, это не ты. Не бывает такой. То есть и всю хромоту пропустят. Потому что голова котируется. То есть проходишь.
Поэтому я хочу открыть здесь значимость пророческого помазания для церкви. Когда нет пророческого помазания в церкви, мы можем находиться окутаны грязью. Мы не будем знать, что мы находимся именно в грязи. Мы можем идти не в то направление. Мы не будем знать, что мы идем не в то направление. Потому что глаза не видят. Поэтому Павел молится. Я молю, чтобы Господь что делал? Помазал глазной мазью. Просветил глаза сердца, чтобы мы начали видеть. Иисус сказал, овцы мои знают мой голос. Как овцы прилепляются к пастуху и идут за ним по голосу. Как только они глухи, все. Они могут прилепиться даже к врагу. Их убьют, скоро съедят. Они не будут знать, куда их ведут, потому что они не слышат. Поэтому овцы ориентируются сначала по слуху. Когда слух открывается, потом мы ориентируемся по зрению. И когда есть слух и зрение, это уже пророческое помазание. Поэтому Петр сказал, ты Христос. Иисус сказал, что не кровь и плоть открыл тебе, но Отец мой сказал тебе об этом. То есть Дух его услышал Слово Божие и провозгласил это. Услышал, не молчал. Услышал и провозгласил. Если услышал и молчал, Иисус бы не действовал. Но ему надо было не просто услышать, но и сказать об этом. Как он сказал, Иисус реагировал и начал говорить, кто такой Петр. И что Бог собирается с ними делать. Итак, все это сосредоточено, скажи уши, скажи глаза, скажи рот. Аминь. Уши, глаза, рот. Это пророческое помазание. И это все находится в голове. Куда голова пройдет, туда и все пойдет. Поэтому тело зависит от головы. Церковь зависит от Иисуса. Но из Иисуса что-то должно входить. Поэтому пророк и пророческое слово воспринимаются отдельно от всех служений. Вы заметили, мы читали с вами недавно, когда апостол Павел говорит так, что все грехи человека, грехи, но они делаются вне него. Только один грех, тоже грех, но делается против него. Как будто внутри. Все другие, как бы они могут быть наверху. А только один находится внутри. Имеет способность разрушить человека внутри. Похоже и на это. То есть все служения Христовы. Аминь. Но есть только одно служение, которое находится внутри Христа. Это служение пророческое. Потому что этим служением, это как канал, через который Бог высвобождает свое слово. Сначала было слово, и слово было. То есть это одно из мощнейших каналов пророчества, служения, через который Бог высвобождает слово. Сначала было слово, и слово было. Итак, и слово было Бог. То есть это единственное, через которое Бог высвобождает себя. Потому что Бог это слово. То есть полнота Божия находится в слове Его. Потому что Слово Божие, суд, Дух Божий и жизнь Бога. Это то, чем Он наполнен. Дух и жизнь. В совокупе и есть Бог. Но это высвобождается через Слово. И когда человек или люди слышат ушами во Христе и видят глазами во Христе, и во имя Иисуса высвобождают то, что они услышали или увидели от Бога, оно будет высвобождено в форме слова, которое и есть Слово Божие, которое и есть пророчество. Аминь. Да, Слово Божие становится Богом сам. Потому что Бог это Слово. Слово это Бог. Сначала было Слово было у Бога, и Слово было Бог. Поэтому, когда Бог говорит, это как бы сам приходит.
Если видение, сновидение, они пророческие, то есть там есть Слово Божие. Поэтому он говорит, когда вы имеете, бывает у вас пророков, я открываюсь им через видение и через сновидение. То есть Бог посещает в форме слова, потому что Слово Божие есть Он сам. Аминь? Слава Господу. Хорошо, давайте пойдемте дальше. Видите, как много я листаю, пропускаю. И иду к концу. Хорошо. Пророчество или Слово Божие, которое пророческое слово открывает или может открывать, кто ты, к чему ты призван в свое время. Это откровение приходит в свое время. Это может открывать, кто твои дети, для чего они родились или для чего они родятся. Детей наших. Внуков, правнуков наших. Пророческое слово может открыть те, которые рядом с тобою, в то же время они под тобою или над тобою. Это может быть директор, а это может быть люди, которые работают у тебя, или которые находятся в твоем служении, как помощники. Пророчество слово может открыть, кто они, что они держат внутри, и что Бог будет делать с ним в будущем. Давайте откроем Первое Царство. Давайте мы сейчас погрузимся, углубимся в некоторые моменты. Первое Царство. Вы знаете, Библия вообще не меняется. Это те же эпизоды мы читаем. Но некоторые вещи я буду делиться с вами. Первое Царство, 9 главу. С 5 стиха по 7. Когда они пришли в землю Цуф, Сауль сказал слуге своему, который был с ним, пойдем назад, чтобы отец мой, оставив ослиц, не стал беспокоиться о нас. Он очень любил своего отца. Дорожали им. Но слуга, помощник, сказал ему, вот, в этом городе есть человек Божий, который уважаемый. Все, что он не скажет, сбывается. Сходим теперь туда. Может быть, он укажет нам путь наш, по которому нам идти. И Сауль сказал, вот, мы пойдем. А что мы принесем этому человеку? Ибо хлеб не стал в сумках наш, и подарка нету, чтобы поднести человеку Божию. Что же у нас? И отвечал слуга, вот в руке моей четверть цикла серебра. Я отдам человеку Божию, и он укажет нам путь наш. Хорошо, 14 стих. И пошли они в город. Когда же вошли в середину города, то вот и Самуил выходит навстречу им, чтобы идти на высоту. А Господь открыл Самуил за день до прихода Саулова и сказал, завтра в то же время я пришлю к тебе человека из земли Вениаминовой, и ты помажешь его в правителя народа моему, Израилю, и он спасет народ мой от руки филистимлян. Ибо я презрел на народ мой, так как вопль его достиг до меня. Когда Самуил увидел Саула, то Господь сказал ему, вот человек, о котором я говорил тебе, он будет управлять народом моим. И подошел Сауль к Самуилу в воротах и спросил его, скажи нам, где дом прозорливца? Человек, который ты побуждаем подойти, задавать вопросы, скорее всего, он держит внутри себя слово о тебе. И сказал Самуил Саулу, я прозорливец, иди впереди меня на высоту.
И вы будете обедать со мной сегодня. И отпущу тебе утром. И все, что у тебя на сердце, скажу тебе. Скажи, у тебя на сердце. А об ослицах отца, которые пропали уже 3 дня назад, не заботься, они уже нашлись. И кому все вожделено в Израиле? Не тебе ли и всему дому отца твоего? И отвечали Саул и сказал: не сын ли я Вениаминов, одного из меньших колен Израилевой, и племя мое не малейшее ли между всеми племенами колена Вениаминова? К чему же ты говоришь мне это? Смотрите, мы помним, что Саул идет со своим помощником искать ослица отца, которые потеряли. Они шли несколько дней, не нашли, далеко шли. Ну, там далеко относительно, там Израиль не такая большая. Вот. И пришли, сказали: нет, нам надо вернуться, потому что отец начнет о нас беспокоиться. А слуга говорит: тут есть один человек, говорят, что он сказал, все сбывается. Подумали, что же мы подарим ему, чтобы вопрошать Господа через него. Они искали ослиц отца, которые потерялись. И подходит к пророку, чтобы спросить, чтобы он помог им в этом. А пророк говорит: народ Божий ищет царя. Каждый раз, слушайте меня, пожалуйста, когда что-то ценное ты потеряли и ищешь, знай, что Бог что-то ищет в тебе. Каждый раз, когда ты что-то ценное потерял, и ты находишься в процессе искания, знай, что Бог в это же время что-то ценное ищет в своем народе или в тебе. Это был путь Божий. Конечно, не Бог разгонял эти ослиц. Но так произошло. И Бог воспользовал этой ситуацией, чтобы привести их к пророку. И Бог сказал пророку заранее: завтра я приведу к тебе человека, который ты помажешь в царя, потому что вопли народа моего дошли до меня. Если до этого прочитать, мы увидим, что когда Самуил состарился, народ Божий начал просить и у Самуила, и у Бога: поставь нам царя. Ты судили хорошо, но ты состарился, скоро уйдешь. Дети твои не как ты, они другие, они грешат. Нет, мы хотим царя, как все прочие народы. Они стали молиться и вопрошать это у Господа. Они искали царя. И Бог начал искать, кого же поставить и в царя, который не испортит все. И Бог уже в свой посох нашел и уже предсказал через Самуила. Итак, у Киса потерялись ослицы. Итак, Саул с помощником от отца идут, чтобы искать ослицы отца. Бог ищет царя для своего народа. Там, где намерение Бога приходит Самуил, туда и приходит Саул, чтобы искать ослицы отца. И Бог находит его там. И Самуил говорит: ослицы, которые привели вас сюда, уже нашлись. То есть ослицы, поиск ослицы были всего лишь путь, чтобы привести его туда, где Бог должен был его благословить. И в это же время Бог искал царя. И он наметил царя. И пророк говорит: ослицы отца, который ты ищешь, и то, что Бог даст тебе, и все, что в Израиле, на самом деле, все вожделенное принадлежит тебе. Когда мы ищем что-то маленькое, пророческое слово может открыть нам больше. Они искали эти 50 ослиц, а пророк говорит: ты ищешь это, на самом деле Бог подготовил для тебя. Кому все вожделенное в Израиле принадлежит? Не ты ли царь? Когда мы ищем что-то маленькое, Бог за этим подготовил нам что-то большое. Пророческое движение Бога всегда идет параллельно с тем, что происходит с нами на земле. То, что происходит, и то, что мы делаем, оно видимо и слышимо, и ощущаемо.
Параллельно Бог движется над нами, точно почти так же, по той же схеме, но она невидима и не ощущается. Они ищут ослицы, Бог ищет царя. Где Бог находит, там и они находят. Или слышат весть о том, что ослицы отца нашлись. И именно сейчас Бог тоже нашел тебя. Нет, вы меня не понимаете. Я выражаюсь пророчески. Это все пророческие вещи библейские. Кому-то помогу в будущем. Итак, они искали ослицы, Бог искали царя. Там, где они слышат или находят ослицы, там, где и Бог находит их, но с другой целью. Итак, и он говорит, моя колено самая мизерная в Израиле. Вообще, наша семья в колене Вениаминова, киса, вообще мы обычные. Мы не такие величественные. И пророк высвобождает пророческое слово. Говоря, у вас были только ослицы, которые пропали, и вы нашли. Теперь все вожделение будет ваше. Потому что Бог нашел тебя. В это время, когда ослицы нашлись, Бог находит его здесь. Поэтому пророк говорит, ага, это я. Будешь обедать со мной сегодня, завтра, утро. Расскажу тебе, что у тебя на сердце, потому что ослицы отца нашлись. Когда ты находишь что-то, это может быть трамплин, чтобы пророк пророчился над тобой о великих вещах. И он говорит о том, я расскажу тебе, что у тебя на сердце. Он и говорит, я расскажу тебе, что у Бога на сердце. Это означает, когда Бог выбирает тебя для какого-то дела, вот это выбор, он высвобождает в твое сердце, в твой дух. И ты это не чувствуешь. Необходимо пророк, чтобы он высвободил, что же Бог наметил и спустил в твое сердце. Поэтому пророк говорит, что я расскажу тебе, что у тебя на сердце. После этого Саул говорит, как у меня на сердце. И чтобы вообще заприветствовать, что все вожделение в Израиле теперь принадлежит мне и дому моему отцу. И начинается. Я самый маленький, колено наши самые мизерные, вообще дом отца моего не богатый. А как это, что за приветствие такое? Это говорит о том, что мы видим себя своими глазами, а Бог видит нас по-другому. Только пророк может открыть тебе, как же Бог тебя видит. Я начал издалека. Иисус сказал, ты, Петр, на самом деле ты камень. И на тебя я полагаю основание царства, церковь. И тебе даю ключи. Вау, это мощная вещь. Петр о себе так не думал. Когда будет читать дальше, ни один из учеников не будет говорить, Петр, мы помним, что Иисус однажды сказал, что ты самый крутой из нас, что у тебя даже ключи Царства Божьего. Они вообще забыли об этом. Петр никогда не думал о том, что у него будет на земле ключи, чтобы открывать и закрывать Царство Небесное. Вообще, это большая ответственность. Это как маленький Бог на земле. Конечно. Дали ему ключи. То есть, кому хочу, тому пропущу. Закрою. То есть, как бы он решает судьбы людей на земле. Вау! Из-за слова, которое он пророчествовал. И Иисус сказал, кто он. Самуил сказал, кому вожделение все это? Вы ищете 5 ослиц. На самом деле Бог уже дал тебе много чего. Когда ты находишь эти 5, Бог дает тебе весь Израиль. Человек говорит, я вообще маленький, наша семья не такая богатая. Это ты так себя видишь. А Бог видит его по-другому. Он приветствует и говорит, кому принадлежит все вожделение в Израиле. Разве не ты? Пророк уже по-другому смотрит на него. Поэтому, видите, Иисус смотрит на учеников по-другому. Потому что он видел их пророческим взглядом апостолами и большими людьми. Но они ходили за ним и всегда спорили, кто будет с правой стороны у тебя, а кто вообще, они толкали друг друга. Он смотрел на них.
То есть он смотрит на них по-другому. Так и бывает. Только пророк и только пророческое слово или откровение может дать нам понять, как Бог на нас смотрит. Кто мы такие в Боге, к чему мы призваны, и что мы делали, делаем и будем делать. Некоторые из вас делают очень сильную работу в Боге. Но физически ты так не оцениваешь себя. Ты говоришь, я вообще молюсь только час. Вообще, за всю свою жизнь я легионы бесов не изгонял. 1000 людей я не покаял. Я просто хожу в церковь и молюсь. Вы знаете, только Бог знал, кто это была сестра Анна, которая постилась и молилась при храме. В то время, когда были такие большие люди, как фарисеи, саддукеи, которые молились на улице, которые носили такое величественное одеяние, которые говорили слово, которые собирали совет. То есть они были подкованы, и все, когда думали о религии или о Царстве Божьем в Израиле, сначала взгляд падал на них. Кто замечал Симеон, это дедушка, или сестра Анна? Но Библия о них говорит. Потому что именно они были ходатая пророка тогда. Среди всех тысячи, которые постили 2 раза в неделю, молились, которые читали книгу Божию людям. Бог и среди них никого не нашел. Но вот эти 2 человека, которые не были внутри храма, которые всегда при храме стояли и молились, никто не знал, что даже говорили в молитвах. Я думаю, что если фарисеи проходили, слышали, как Анна молилась, сказали, леди, что вы тут бормочете постоянно? Уходите отсюда. Ни во что они бы не ставили ее. Поэтому Сауль говорит, я вообще, наша семья и мой отец, мы не богаты. Вообще я обычный парень. И Самуил открывает, кто он. Кто он по Божьему выбору. И что Бог будет делать с ним. Аминь. Поэтому именно пророческое слово может помочь нам увидеть, кто мы в Боге. Мы не такие, как мы видим о себе. И вообще многие из нас много чего уже сделали в духе, очень величественные вещи. Только пророк может дать нам понять, что мы уже сделали и что ожидает нас впереди. Аминь. Скажи пророческое слово. Скажи Слово Божие. Пророческое слово. Давайте откроем 4 царство. 4 царство. Мы прочтем 8 главу. Ну, хорошо. Так, 4 царство, 8 главу, мы читаем с 7 стиха. «И пришел Елисей в Дамаск, когда Венадад, царь сирийский, был болен. И донесли царю, говоря, пришел человек Божий сюда. И сказал царь Азаилу, возьми в руку твою дар и пойди навстречу человеку Божию. И вопроси Господа через него». Скажи, вопроси. Я говорил об этом недавно, да? Вопроси. Они имели это переживание, вопрошать Господа. Вопроси Господа через него. У нас такое понимание, есть Бог, есть разные служители, в том числе есть пророки, евангелисты, пасторы, то и другой, диаконы, ходатая, лидеры различные. И есть Бог. И вот тут есть все служители разного калибра, разного ранга. И над ним есть Христос или Бог. И мы все можем вопрошать Христа. Это правильно с одной стороны. Но если все так просто звучало, или все так есть, тогда служение пророка не находилось ли в пятигранном служении. Если все имеют привилегии вопрошать у себя дома Бога, и Бог отвечает им, зачем тогда пророки нужны? Тогда это были не пятигранные служения, а были бы
четырехгранное. И иногда кажется, что... Хорошо, давайте я некоторые вещи скажу. Ну, по крайней мере, я думаю так. Я не утверждаю, что процентно так, но я думаю так. Итак, мы видим переживание Старого Завета, и в Новом Завете будет точно так же. Я буду брать некоторые места Писания, где люди идут вопрошать Господа, и чтобы вопрошать Господа, они вопрошают Господа через пророка. Или они ищут пророческое слово, которое равно есть слово Божие. Пророческое слово через пророка, которое равно есть слово Божие. Или вопрошать Бога через пророка. Сегодня в Новом Завете это как бы эта схема или стратегия убирается. Считаю, что все могут вопрошать Господа. Я отчасти тоже так думаю. Но не полностью, только отчасти. Поэтому Иисус оставил нам пятигранное служение, еще служение пророческое. Потому что именно через пророка можно вопрошать Господа. Я начал это в прошлый раз. Вы видите, везде идет. Пойдем вопрошать Господа через Елисея, через него. Почему? Это означает, что кроме всего или всех это служители, есть другой служитель, который находится где? В голове Бога. То есть он, ну хорошо, давайте по-другому скажу. Он как шея. Именно шея связывает тело с... То есть все, что переживает тело, чтобы достигло до головы, должны пройти через... Конечно. Конечно. Когда отрубляют голову, ты найдешь там шею? Нет. Поэтому ищут, вопрошают Господа через Елисея. Стало быть, что все служения, да, все правильно и необходимо. Но это служение, оно как бы чуть отдельно от всех служений. В Библии нигде найдете, чтобы люди шли, вопрошали Господа через пасторов. Вопрошали Господа через учителей. Вопрошали Господа через апостолов. Не было. Но они вопрошали Господа через... То есть пророк это положение в духе другое. Это означает, что дух пророка не находится вместе с другими. Пророк очень мобильный. И чаще всего он не рядом с вами. Хорошо. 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 Итак, он сказал, иди вопроси Господа через него. И что мы видим? Этот, мы читаем, да? Какой стих? И пошел Азаиль, это были, ну, он имел определенный титул в армии, да? Рядом с царем. Пошел навстречу кому? Елисей. И взяли дар в руку свою, и всего лучшего в Дамаске, сколько могут нести 40 верблюдов, и пришел и стал перед лицем его, и сказал, сын твой, Венадад, царь сирийский, послал меня к тебе спросить, выздоровел ли я от всей болезни? Смотрите, царь сказал, иди вопроси Господа через него. И смотрите, Азаиль берет дар в руку. И дальше мы читаем, что за дар он взял? Он взял всего лучшего в Дамаске, что может нести 40 верблюд. И некоторые мне говорят, что что вы ищете процветание? Вообще смотрите в Библии, все пророки были нищие. Вы что? Пророки были очень богаты. Вы смотрите здесь. Всего лучшего
в Дамаске. Что может нести 40 чего? И вы мне говорите о нищете? Это один подарок. Не считая другие подарки, которые другие цари приносили ему. То есть вместо верблюда будет твоя машина. Твоя машина или побольше? Побольше. То есть 40... Нет. Ну хорошо, КамАЗ делить на 4. 10 КамАЗ. Взяли всего лучшего. Или 30 КамАЗов. Взяли всего лучшего в Ростове и привезли. А потом говорите, что нет, они были бедными. Вы что? Понимаете? Христиане не читают Библию. Мы не читаем Библию. Мы рассматриваем как в журнале. Когда вы читаете Библию, ты найдешь. Поэтому, когда они были нищими, смотри, одно место Писания, я могу найти еще другое. Когда ему переносили, и кто-то еще говорит, а апостолы были такие нищие. Кто вам так сказал? Разве мы не читаем? Когда пришло пробуждение, все богатые продавали имение, вилли, приносили все это $100, 100 тысяч долларов, ноги. Их сколько было? 12. Если 50 богатые продали вилли и принесли все эти деньги к ногам их, как вы думаете, они были нищие? Хорошо, сегодня не процветание. Поэтому я попросил, вы позволите мне подбросить. Я не говорю, что это истина последняя инстанция, но это то, что мы не можем видеть в Писании. Хорошо, но я всего лишь подбрасываю вам некоторые корм к размышлению. Хорошо. И приходит к Елисею. Елисей говорит Азаилю: иди, выздоровеет. Скажи, что выздоровеет. Однако же Бог открыл ему, что царь умрет. Будьте очень внимательны. То есть Елисей говорит: иди, расскажи ему, что он выздоровеет. Все хорошо. В то же время Бог уже открыл ему, что тот царь умрет. То есть пророк может говорить иногда не то, что он слышит от Бога. В силе каких-то обстоятельств. Это не гордость. Бог не запретил ему. Но он знал, что этот человек умрет. Но сказал: ну иди скажи, выздоровеет. Там есть предусловие, но я об этом не буду читать. Однако открыл мне Господь, что он умрет. Здесь есть маленькое рассуждение. Сказал ли он ему об этом? Азаилу: иди скажи ему, что он выздоровеет. На самом деле Бог мне открыл, что он умрет. Сначала может казаться так. Но может казаться по-другому. Что он сказал: иди, скажи, что он выздоровеет. Но в то же время описывается то, что осталось внутри, который пророк не высказал. Что на самом деле Бог открыл Елисея, что тот умрет. Но он не сказал это Азаилу, чтобы Азаиля не передали царю. То есть, скорее всего, когда Азаиль вернулся, пророк сказал, что ты выздоровеешь. Он это сделал с определенной целью. Цель находится дальше. А потом вдруг Елисей устремил взор свой, скажи, глаза. Он видит двойным образом. Он устремил взор свой и оставался до того, что привел его в смущение. И заплакал человек Божий. Порой пророка не поймешь. Большой дядя смотрит, начал плакать. И Азаиль спросил: а чего плачет господин мой? Слушайте, до этого, когда Азаиль пришел, он сказал: сын твой Венадад, царь сирийский, послал меня к тебе, спросит, выздоровел ли он?
Он сказали, сын твой. Сын твой. Он не... Вообще у Елисея не были детей биологически. Этот царь не был из сынов пророческих, чтобы сказать, что он его сын пророческий. Но почему-то Азаиль говорит, и царь говорит, что сын твой. То есть он, этот царь, воспринимает Елисея как духовного отца, человек, который курирует эту страну. Вы не понимаете, что такое пророки. Человек, который курирует эту страну. То есть вроде отдельный человек там живет, но в духе это он курирует эту страну. Поэтому царь это знал. Сказал, иди спроси. Скажи, сын твой заболел. Выздоровлите он. Царь говорит о себе перед пророком сын. Вы видите другую логику в наше время. Именно пророки говорят перед царями, мы ничто. Кормите нас. Тогда не было. Потому что они понимали, что кто имеет Слово Божие, он имеет Бога. Поэтому все перед ним становятся детьми. Маленькими. Поэтому царь, зная, кто такой Елисей, что он имеет Слово Божие, равно он имеет Бога. И дальше мы читаем. Он устремил взор на... Я всего лишь начал, ладно. И заплакал. И Азаиль спросил, а чего господин мой плачет? Они уважали его, они знают, что он колесница израильская. Это он держит эту страну в духе. И тут он плачет. И он сказал, от того, я плачу от того, что я знаю, какое наделаешь ты сынам Израилевой зло. Крепость их предашь огню, юноши их мечом умертвишь, и грудных детей их побьешь, и беременных женщин у них разрубишь. И сказал Азаиль, что такое раб твой пес, чтобы мог сделать такое большое дело, такое грязное дело, что я собака, что ли? Чтобы я так вел себя? Нет, да не может быть такого. И Елисей сказал, а потому что Господь указал мне, что ты будешь царем. Елисей сказал, я вижу, Бог показывает, Бог открыл, что ты сделаешь большое зло. Азаиль не был тогда таким, он никого не убивал, был нормальным, спокойным ребенком. Потом Господь говорит, кроме того, что сделать зло, у тебя будет положение, которое даст тебе доступ, чтобы творить такое безобразие. Ты будешь царем. Азаиль никогда не мыслил о себе быть царем. Но это было в нем. Давайте прочтем дальше. Этот разговор закончился, Азаиль сказал, нет, такого не может быть. Я не такой собака, чтобы рубить людей, и тем более беременные женщины. Нет, нет. И царь я буду, нет, не может быть такого. И он пошел к себе домой. И мы читаем дальше. И он пошел от Елисея и пришел к государю своему. И сказали ему, что тот спросил, что Елисей сказал тебе? Он ответил, ты выздоровеешь. Ты выздоровеешь. Слушайте, а на другой день Азаиль взял одеяло, намочил водою и положил на лице царя. И он умер. И Азаиль воцарился. Азаиль несколько дней тому назад спорил с пророком, что он не какой-то там царь. Вообще он служит в доме царя. Он не мечтает, он не стремится даже к этому. Елисей сказал, ты будешь царем, но ты сделаешь такое разрушение. А Азаиль сказал, я пес, чтобы делать такое. Когда будет читать дальше,
Его царство. Все, что сказали Елисей, исполнилось. Почему эти вещи исполнились? И почему Азаиль стал царем? Потому что Елисей пророчествовал. Пророчество открывает тебя. Кто ты? Пророчество рождают то, что было спрятано в тебе. То есть эти слова вошли в дух Азаиля. Хочет ли это мозгом, не хочет это умом, это произошло с ним. Поэтому он положил тряпку мокрая на царя, и царь умер. И все. И в следующие дни, кто стал царем? Он. Хотя он не шел к этому. Пророческое слово, которое входит из уст Бога, открывает, кто ты внутри, к чему ты призван и что Бог будет делать с тобой. Эти вещи невозможно понять умом. Большинство из нас, мы не знаем, куда Бог нас ведет, что мы имеем внутри, и кто может помочь нам выродить это или высвободить это из-за отсутствия чего? Пророческого помазания. Мы увидели Сауль, который раскрылся через это. Мы увидели Азаиль, который убил царя. Пророческое слово побудил взять, помочить это одеяние и положить на него. Если не было этой пророческой фразы, то царь продолжал бы болеть, и Азаиль продолжал бы быть рядом. То есть пророчество не всегда исполняется, как ты думаешь. Что мне пророчество, теперь я хожу и жду. Ага, вот исполнилось. Вот. Большинство событий пророческих, они исполнятся. Ты даже будешь улавливать, что они исполняются. Ты живешь этим. Ты даже сам исполняешь их, не понимая. Когда Азаиль возложил это мокрое одеяние, он же не с намерением, я убью его, чтобы я стал царем. Нет, он даже об этом не думал. Но именно эти слова побудили его, как бы по-обычному, без всякого рода намерений плохих. Просто взял и положил, а потом утром, вау, все. А потом сообразили, что некому быть царем, только Азаиль. И он очутился уже в матче царский. И наверняка он смотрел на небо, вспомнил. Дедушка недавно мне об этом сказал. Я не думал об этом. Почему? Потому что кем мы являемся внутри, только Бог знает. На что мы способны, только Бог знает. Но некоторые вещи, на которые мы способны, мы не можем сделать это сами по себе. Как бы ты ни молился, должен быть пророческое слово, которое толкнет эти вещи, будет высвобожден. И порой не будет знать, что то, что ты делаешь, это то пророческое слово ведет тебя делать так. Поэтому пророческое слово раскрывает нас двояко. С одной стороны, мы знаем, и мы караулим, чтобы пророческое слово исполнилось. А с другой стороны, часть этого, что было сказано, исполняется или ведет нас исполнение, не осознавая это. Мы делаем вещи, думая, что мы просто делаем, на самом деле мы исполняем свое пророчество. Аминь. Давайте последнее местописание прочтем. Время всегда нас торопит. Ну хорошо. Откроем Бытие. Мы сказали, что пророческое слово, Слово Божие, Бог, устами пророка, может открывать, кто ты, к чему ты призван, и все это открывается в свое время. Этот царь болел несколько, наверное, месяцев. Долго, скорее всего. Это не была болезнь. Вчера поболел, и завтра пошли к Елисею. Нет, он долгое время, скорее всего, болел. И, скорее всего, лечили, делали только, что могут. Полностью не выздоравливает. Но что же делать? Когда услышали, что человек Божий пришел сюда, то есть это было время. Это не могло произойти позавчера. Это не могло произойти неделю тому назад. Это не могло произойти год тому назад. Сколько бы он ни болел, пророк туда не приходил. А если даже приходил, до царя не доходили, что пророк пришел сюда. Но в то в нужное время, когда смерть стояла уже в двери, надо было пророческое слово, чтобы Венадад умер и Азаиль воцарился. Пророк пришел туда.
Аллилуйя. Он не пришел туда с пророческим словом, ища его, что завтра умрешь, а за или нет. Он пришел сюда по другим делам. Но до царя как-то дошло, что человек Божий здесь. И как-то попросил Азаиль идти вопрошать Бога через Елисея. То есть это как совпадение. Пришел туда, в то же время, когда он уже устал болеть, потом посылали, и все произошло, как будто бы не угадаешь, что будет. Раз, и смерть, и царствование Азаиля. Все. Пророческое слово высвободили все это. Пока он туда не приходил, этого не было. Как приходил туда, он пришел туда в нужное время. Бог позаботился так, что царь услышал об этом. Посылал туда Азаиля к пророку. И все происходило в нужное время. Поэтому есть время, когда пророческое разворачивается. Все, что было сказано, или все, что должно быть сказано, будет сказано в свое время. Есть время, когда тебе раскроют, что у тебя есть. Есть время, когда пророческое слово придет в конкретной сфере твоей жизни. Если до ныне это не приходило, это значит, что это не придет. Он всегда, может быть, несколько лет служил рядом с царем. Никогда Елисей не пророчествовал ему. Но было конкретное время, время Божие, когда они столкнулись с Елисеем. Елисей высвоил пророческое слово. Это пророческое слово сработало. И смерти, и царствование, и то, и другое. Нужно время, скажи, нужно время. Так что пророчество приходит в свое время. Для сферы жизни, для какой-то сферы жизни есть Слово Божие в свое время. Вопрос здесь. Именно это время мы должны столкнуться с устами Бога. Хорошо, Бытие. В книге Бытие, 25 глава, ну, все, что я читаю, вы сами все это знаете. Но в Библии нет новые параграфы. Не добавили еще. 25 глава, я читаю с 21 стиха. «И молился Исаак Господу о жене своей, потому что она была неплодна. И Господь услышал его, и зачала Ревека, жена его. Сыновья в утробе матери стали биться, драться. И она сказала, если так будет, то для чего мне все это? И они пошли вопрошать Господа. Скажи, вопрошать Господа. Я буду выдавливать все это, что это начали рассуждать. Они пошли что делать? Аминь. Кто-то мне сказал, Григорий, но они ходили вопрошать Господа пророка, потому что Дух Святой еще не был излит. А теперь Дух Святой излит. И много разных калибров служителей. Зачем вопрошать Господа, если человек может просто поститься, молиться, и дома, и Бог придет и откроет ему? Да, это тоже есть. Но, то, что откроет тебе пророк или Бог через пророческое помазание, всегда будет отличаться от того, что Бог открывает тебе, от тебе самом, когда ты молишься наедине дома. И всегда то, что будет открывать тебе Бог устами пророка, будет более, как ты сказал, более масштабный, да, чем то, что Бог тебе открывает внутри. Поэтому и так должно быть, что Бог может говорить с нами. Поэтому даже Бог говорит с нами, посылает нам пророческое слово в форме картины, без пророков. Через видение или через сновидение. Когда имеем истолкование, понимаем, что Господь дал нам пророческую речь, пророческое слово к чему-то. Но всегда более масштабно будет то, что пророк будет открывать тебе. Потому что это и есть функция пророка. Если пророк всегда открывает тебе только то, что Бог сам тебе говорит дома, не знаю. Тут большой вопрос. Пророк всегда будет открывать тебе вещи, которые скажут, я вообще об этом не думал. Есть еще другая логика, что в Новом Завете пророки или пророческое помазание даны церкви всего лишь, чтобы подтверждать то, что ты переживаешь с Богом. Это малая часть. Это входит в контексте назидания. Поэтому в контексте назидания, помните, да? Апостол Павел говорит, когда кто-то имеет дар пророческий и пророчествует, то он пророчествует в назидание, увещевание и утешение. То есть в контексте назидания бывает такое, что пророк может говорить вещи, которые ты проходишь или переживаешь.
Если пророк заканчивает только на это, тогда это не пророк. Он просто имеет дар пророческий. Пророк открывает то, что ты даже не думал. Или то, что было сказано тебе в детстве. Где-то, когда-то. И он поднимет это. Мы видим. Или то, что даже человек... И Саул не думал, что он будет царем. Он вообще об этом не думал. Наша вообще семья самый такой. Бедный. Куда нам? Азаиль не думал, что убить царя. Это не входило в его план. Но вы видите, что происходит с этими людьми. Итак, дети начали биться в животе матери. И пошли, что делать? Вопрошать Господа. Значит, и тогда были тоже пророки. Понимаете? Даже во времена... Смотрите. Он помолился за свою жену, потому что жена не могла рождать, теперь может родить. Когда дети начали биться в утробе матери, они пошли вопрошать Господа. Это значит, что не сам Исаак молился и спрашивал, что происходит с беременностью моей жены. Вы со мной? То есть были вещи, которые Исаак мог решить. Он молился, и жена стала рожать. Бог услышал его и ответил. Но вопрос, когда жена начала там вечерами сидеть и там происходит землетрясение в утробе, скорее всего, он молился, но не было ни ответа. Поэтому они к кому-то другому пошли. Видите, есть вещи, которые Бог делает, когда мы молимся, а есть вещи, которые мы должны искать Бога через пророков. Конечно. Конечно. Они пошли. То есть слово пошли, значит, не сам он это сделал. Не сам молился, и Бог открыл ему. К кому-то другому пошли. Теперь вопрос, а к кому? Если они пошли вопрошать Господа, значит, они пошли вопрошать Господа у пророков. Значит, и тогда были пророки. Алло? Угу. И тогда были пророки. Во времена Авраама. Вы скажете, ну, мы-то думали, что вся земля крутится только вокруг Авраама. Нет. У Авраама были и братья, и племянники. Вся земля крутилась. Авраам вырисовывается. Ну, об Аврааме я поговорю в будущем, потому что Авраам тоже пророк. Но это пророк своего, ну, по-другому. Вот. Хорошо. И Бог сказал, что два племени в чреве твоем. И два различных народа произойдут из утробы твоей. Один народ сделается сильнее другого. И больше будет служить меньшему. Все. То есть пророк от Бога раскрыл, что это за ребята там дерутся. И вообще зачем они дерутся? Кем они будут? У кого какой статус будет? То есть через пророчество Бог может открыть нам судьбы наших детей. Кто они? Кем они будут? Я вообще сижу и думаю, если Бог открыл, что эти дети произойдут два народа, это значит, что исключено, что эти дети не умрут преждевременно. Понимаете, мы порой не следим за пророчеством. Когда Бог пророчит что-то, есть вещи мимоходом, которые становятся как бы само собой разумеющимся. Но мы так часто не думаем. То есть, если сказано, что эти ребята, двое, у них будет два, они от них произойдут два народа, значит, они будут рожать и физически. Значит, эти дети преждевременно не умрут. Бывает, что человек пророчествовали, что твой сын или твоя дочь будет то и то и то. Проходит время, человек беспокоится. Мой сын умрет раньше времени, скорее всего, попадет в тюрьму. Это показывает, мы даже не понимаем, что такое пророчество. Это показывает, что мы не умеем открываться, чтобы принимать, считаться с пророчеством. Пророчество в новом времени, в наше поколение, не везде, в некоторые города или странах, или жизнь церкви, становится просто как развлечение. Кто-то стал так говорить, аминь. Потом ходим, сегодня было пророчество. Кто-то, да брат, там пророчество. А что там говорит? А говорит, что как-то мы будем великими.
А потом пошли домой, начали молиться: Господи, у нас проблем. То есть как будто мы ничего не слышали. Это значит, что культура, именно восприятие, правильное принятие пророческого служения нету. Как только нам пророчествовали, говорили одно. После пророчества мы молимся, мы просим у Бога совершенно другое, как будто бы нам не пророчествовали. Это нонсенс. Поэтому Бог перестает говорить. Говорит: хоть им говори, они все равно бьют свою. Придут молитвы: дай мне то, делай то, защити нас. Я же пророчество, того не будет. Услышали, сказали аминь. Послезавтра просят, как будто бы им не говорили. Но увидите, как эти люди жили. Они жили по-другому. Слово пророческое для них это была ценная вещь. Вы помните, я говорил об этом, что ценнее всякого рода золота. Поэтому, видите, 40 верблюд нагрузили, чтобы услышать одну фразу. Чтобы услышать, умрет ли царь Венадад или будет жить. Вот одну фразу, чтобы вытащить через уста Елисея, загрузили 40 верблюд. Понимаете, вы просто думаете чуть-чуть, давайте я подумаю с вами по-другому. Вот они ценили, они сказали, там написано: всего лучшего в Дамаске, в Сирии, загрузили 40 верблюд и принесли перед Елисеем, чтобы спросить одну фразу: умрет или будет жить. В наше христианское понимание даже копейки не пожертвуем, а он пророчество мне сказал только одну фразу. Какой там благодарность. Вообще, он меня не любит. Пророчество, скажи только одну фразу. Сказать: будешь жить еще 20 лет. Разве это пророчество? Если он мне сказал, какие у меня дары, что у меня будет, как меня сгонят, вот тогда. А что там? Нет. Он сказал одну фразу. Но видите, 40 верблюд. Чтобы услышать одну фразу. Нет, вы Библию просто рассматриваете, вы не читаете Библию. Правда, 40 верблюд погрузили все, что там написано, самое лучшее. То есть там было и золото, и серебро, самое лучшее, ничто угодно, самое лучшее. 40 верблюд, 30 КАМАЗов. Чтобы услышать только одну фразу. Нет, подождите, это позже до вас дойдет. Одну фразу. Сегодня человек приходит в нашу церковь, служит нам, проповедует целый час. 100 фраз. И молит за нас. И думаем, он приехал издалека, а он сам не мог купить билет. Еще надо его благословить. 5000, слишком много. Он всего лишь проповедовал, но на 3 человека он пророчество, но что такого. Вот так рассуждение. Но там они искали одну фразу. 40 верблюд. Правильно. Я об этом говорю, чтобы показать не о том, что много чего надо давать человекам Божьим. Нет. Это ценность. Как они ценили Слово Божие. Значит, если Бог скажет, для них было, что то, что сказал Бог, да и аминь. Конечно. То есть они ценили Слово Божие. Ценим ли мы Слово Божие до такой степени, как они? Поэтому именно у них написано: и послали к ним Слово, и исцелили их. Они ценили Слово Божие. Поэтому, когда пророки входили в город, они окружали их. Что говорит Бог? Потому что судьба страны зависит от того, что скажет Илья. Конечно. Когда Иеремия входили в город, все приходили. Иногда, когда они уже что-то с ним происходит неправильно, они говорят: какое бремя сегодня от Бога. А до этого они спрашивали: какое слово? Ты с миром или с войной? Это пророк. То есть они знали, что если пророк пришел, даже одна фраза, если он скажет: мир больше не будет в этом городе, все начинают пасти, потому что пророк сказал. Но у нас сегодня хоть 1000 пророков заговорят, скажут: это мало ли что он сказал. Мы живем, как жили в вечере 3 дня.
Молимся, как молиться в вечерней трибуне. То есть мы не ставим это служение и это слово, как Слово Божие, на первом месте. Да поможет нам Бог, чтобы мы были настроены по-другому. Это может быть вызвать споров. Сказав, что есть пятигранное служение, еще дополнительное служение, в христианстве, в Новом Завете все одинаково. Нет, нету такого. Нету такого. Подождите, если мужчина и женщина одинаково, зачем тогда одно назвать мужчина, другое назвать женщина? Если кошки и собаки это одно и то же, зачем тогда назвать некоторые кошки, а некоторые собаки? Если в армии все одинаково, тогда почему одни должны нести 3 звезды, а другой одно? Кто-то должен быть капрал, другой там, как их называют? Генерал-майор, полковник. То есть они вроде находятся в этом сообществе, но они разные. И что делают разные? Разные функции они несут. Разные функции и разные полномочия. Полномочия капрала отличается от полномочия генерала. А вот тут вопрос смирения. Христианство, у нас проблема в том, что у нас недостаточно смирения. Поэтому Винодад говорит, иди скажи, сын твой Винодад болеет. Выздоровлю я, сын твой. Он смиряет себя перед пророком, но он царь. Но сегодня видите, не цари смиряются перед священниками, а священники смиряются перед царями. Все наизнанку. Церковь соглашается с этой позицией. И мы часто говорим, они сильны мира сего. А мы кто? На обочине там лежим. Это значит, мы даже не понимаем, что человек, который несет Слово Божие, он несет кого? Это кому-то не понравится. Пророк отличается от других служений, от меня как пастора и от других, если он пророк, тем, что он как шея, ближе к голове. Он вообще род Бога. Куда пройдет голова вместе с ртом, только туда пойдет все тело. Пока посмотри в голову твою на паспорт, скажи, нет, ты, наверное, не пройдешь. Все. Как бы голова не хотела, не хотел. Туда не, потому что голову не пропустили. То есть пророки или пророческое слово открывает горизонты. Открывает двери. Когда никому открывает двери, все тело, то есть тело Христа, не пройдет. Голова открывает. Уста, рот открывает. Слово Божие открывает. Поэтому нам надо ценить Слово Божие. Потому что скоро будут нам пророчествовать. Я это говорю, что мы научились, как ценить Слово Божие. Потому что, как бы, может быть, 3 года ты бьешь в какое-то направление. Иногда одно пророческое слово должно изменить все. Скажи, так, все, я оставляю, потому что Бог сказал пророческое слово, и это пророческое слово говорит вот по-другому. Теперь я начну жить так. Требуется смирение. А если мы считаем, что мы все одинаково, я пастор, но я хочу спорить с пророком. Ну кто он? Я тут пастор, а это неизвестно, каким духом он Вадим. Нет, я не принимаю это. И все. Поэтому мы как тело, вместе с пастором, будем биться. Двери остаются закрыты. Нас не пропускают, потому что пророческое слово не открыли нам дверь. Поэтому нам надо ценить пророческое слово. Да, всякое служение имеет свое преимущество. Поэтому мы должны ценить и принимать служение пасторское. Мы должны ценить и принимать служение ходатайства. Потому что они разные. Но в стране не бывает только одни пожарники. Мы же можем только, чтобы вся страна были только пожарники. Так не бывает. Есть инспектор ГАИ. Да? Есть врачи. Но если они будут конкурировать, скажи, врачи только мы. Но когда будет пожар в больнице, кто им поможет? Пожарники. То есть мы понимаем, что все нужны.
Конечно, и дворники нужны, и министры нужны. Но при этом есть премьер-министр, который очень близко к кому? К президенту. Это есть пророк. Конечно. Но мы не скажем, нет, почему он должен быть близким? Мы тоже хотим быть близки. Это говорит незнание. Это Бог так. Поэтому написано, что Дух Святой распределяет служение и дары, как хочет. Он решил, чтобы Елисей был именно уста Бога, ближе к Господу. Чтобы через него прошали. Пусть будет так. А если тот царь сказал, ну, кто тут Елисей? Вы знаете, что цари тоже помазывали? Конечно. Цари тоже видели видение и сны. Разве я не читал об этом недавно, когда Саул говорит, Бог перестал говорить со мной. Видите, Бог тоже говорит с царями. Бог говорит с ходатаями, Бог говорит с пастырями, с учителями, с апостолями, да. И Бог говорит также с пророками. Но с пророками Он говорит о других вещах. И нельзя их сопоставлять. И нельзя сказать, нам только это нужно, а другие нет. Нам пророки нужны. Нам пророческое помазание нужно. Есть вещи, которые придут в твою жизнь только через учителей. Есть вещи, которые придут в твою жизнь только через пророка. Нигде ты не возьмешь. И есть вещи, которые придут в твою жизнь только через пастора. То есть каждый занимает свое положение. Но как мы относимся к пасторам, не так мы должны относиться к пророкам. Как мы относимся к пророкам, не так мы должны относиться к апостолам. Они все разные. Когда пастор действует, чаще всего это слово и совет. А когда пророк действует, это не совет. Он не дает тебе, чтобы ты шел дома, думал, а может быть, нет. Он дает целенаправленное Слово Божие. Ты должен считаться с этим, даже если тебе не нравится. Видите? А с пастором со мной я могу сказать, я думаю, да, когда приходит, я говорю, может быть так. Мы рассуждаем, иногда говорим, может быть ты прав. Ну хорошо, давай. То есть есть совет и ходатайство как пастор и слово. Но когда пророк действует, он другой. Он что-то другое делает. Он однозначно Слово Божие дает. И тут нету совета. Тут тебе надо это принять. Вы видите разницу? Конечно. Пусть Бог поможет нам. Чтобы когда тебе начнут пророчествовать, чтобы ты начал ценить слово пророческое. Чтобы ты знал, как жить с этим словом. И когда вообще пробовали и там не работает, тогда мы начинаем искать Бога, чтобы Бог высвободил пророческое помазание, которое будет говорить вещи однозначно. Аминь? Который откроет нам, кто мы внутри. На какой-то уровень, каждый из нас, который много проводит время с Богом, может чуть-чуть понимать, к чему Господь ведет, что происходит в его жизни. Но есть уровень, который ты никогда не узнаешь. Только имеющий пророческое помазание поможет тебе. Аминь. Давайте станем и на это закончим. Мы продолжим эту тему. Бог даст жизнь в других ракурсах и дальше. Я поделюсь с вами позже более глубокие вещи. Как я спровоцировал вас уже, что пророк, как бы он находится в другом месте. Аллилуйя. Молиться, чтобы Господь воздвигал пророка в России. Когда я это говорю, я говорю на измерение одной поместной церкви. У нас церкви как маленькие домашние группы. Потому что вне нас непокаянные люди очень много. Нам нужны не только пасторы, не только евангелисты, не только диаконы, не только... Нам нужны и пророки. Потому что есть вещи, которые только пророческий голос может решить. Мы должны молиться, чтобы Господь понимал много пророков. Бог же понимает пастыров. А почему насчет пророчества должно быть скудно? Как он понимает ходатай, как он понимает пастыров, пусть так он и понимает много пророков. Пророк не должен быть один или два в стране. Должно быть очень много пророков. Тысячи, сотни тысяч. Это хорошо. Это хорошо. Поэтому надо молиться за это, чтобы пророческое помазание, мантию пророчества пришла в Россию. Может быть, на тебя спустится эта мантия. Может быть, ты перехватишь это. Мой наставник однажды сказал,
у пророки Илии были школы пророков. Они также могли иметь откровение, как и он. Хотя он имели больше и выше. Но они также тянулись к этому. И Бог давал им. Но Бог посмотрел на эти несколько сотни или тысяч там сыны пророков, сказал: я не вижу тут сердца, на кого бы я оставил мачу Илии. И Бог повернулся в город и рассмотрел и увидел Елисея, который не был ни пророком, ни священником, который был бизнесменом, маленького уровня бизнеса. Бог посмотрел на его сердце и сказал: он подойдет. То есть, некоторые призваны быть пророками с утробы матери. Другие могут стремиться к этому и войти в это. Бог посмотрел на сердце и сказал: он подойдет. Поэтому мантия Илии осталась не на его сыне пророка, который был в его школе. Осталась на другого человека, который никогда не находился в этой школе. Дело сердца. Поэтому ты можешь сказать: Григуар, я начал видеть, что да, в нашей стране нет пророческого прорыва. Я хочу войти в это. И начать молиться об этом, и думать. Бог, кто знает, Бог скажет: подходишь. И пророческая мать. И ты начинаешь смотреть на меня и плакать. Я спрашиваю: что ты плачешь, царь мой? Я говорю: потому что я знаю, какое добро ты сделаешь в этой стране. Ибо Бог указал тебе апостолом. Вау! Я никогда не думал. И ты начал пророчествовать. Понимаете, есть пути, если мы не попадаем туда. То есть, если нас не выбрали, мы можем попасть туда сам. Потому что Бог ищет. Хорошо. Я думаю, что мы можем закончить.